Мобильный гейминг с каждым днем развивается все больше, и больше разработчиков как создают, так и портируют игры на телефон. Сегодня на повестке War Thunder Mobile. Какие перспективы проекта и почему в него не стоит играть? Кто такие гайджины и почему вокруг компании столько хейта? Всем здорово, с вами Август Плей. Начнем с прародителя мобильного проекта Тундра, как ее окрестили геймеры. Релиз игры состоялся в 2012 году. Геймплей посвящен боям в воздухе, на суше и море, где две команды сражаются, выполняя задачи. Так сказать, World of Tanks, Warship и Warplanes все в одном флаконе. И действительно, гайджин это умеет. Компания собрала 14 наград. Что интересно, из них 13 российских и только одна от Gamescom 2013 года. Далее энтузиазм закончился и наград не было. War Thunder Mobile уже доступен в рамках бета-тестирования. Вы же хотите поиграть в недоделанную игру с бесплатной рекламой и помочь разработчику? А минимальные системные требования: Android 10 и выше, АЗУ 4 ГБ и процессор Adreno 610. Так что обладатели бюджетных телефонов могут рассчитывать на стабильные 10 FPS. Рекомендации разработчика: если вы предпочитаете играть на максимально возможной графике, мы рекомендуем вам сделать некоторое охлаждение снаружи. Моя же рекомендация: не стоит ожидать эту игру. Они реально думают, что вентиляторы помогут? Да у меня бабуля палкой махала активнее. Правда, она деда била ею, но не суть. В целом о графике: она не выдающаяся, и тот же Tank Company в бета-тестировании на голову выше, хотя детализация техники определенно лучше, чем травы. Уже хорошо. Интерфейс по ощущениям сделан двумя индусами, а не компанией, которая по итогам 2020 года стала крупнейшей IT-компанией Венгрии и сгенерировала более 10% всей прибыли IT-индустрии в стране. Про удобное управление можете забыть, у гайджин с этим пунктом просто хронические проблемы. Крохотные кнопки и их расположение будут оставлять приятное послевкусие. Я лично на 6-дюймовом экране не всегда попадаю. Также вызов арт-поддержки расположен именно там, где в World of Tanks разместили джойстик камеры. И не зря, ведь чтобы повернуть камеру, вам нужно водить пальцем прямо по центру экрана, так как вся правая сторона занята. В общем, удачи тем, кто играет на планшете. Возможность настраивать интерфейс индивидуально сможете у себя в воображении, а пока мучаетесь. В другом мобильном проекте компании данную функцию добавили только спустя 1,5 года с официального релиза, а в бета-тестировании игра была почти 3 года. Геймплей игры копирует старшего брата. Это классические PvP-битвы, где каждый отлетает с первого выстрела. Для ветки танков и кораблей реализованы профили, которые нужно отдельно качать, чтобы открывать технику. Так сказать, чтобы было интересней мотать пожизненный срок в игре. Наземная техника разделена на легкие, средние и тяжелые танки. Для чего, правда, нужны первые два, непонятно, ведь карты относительно маленькие, без рельефа, пустые и кустов на них нету. Далее противотанковая САУ, другими словами ПТ, которая уничтожает технику с первого выстрела, как и все, но имеет ограничения в УГН. Собственно, зачем они тогда нужны? В игре реализована система брони, и порой случается непробитие, но это воля случая. Вот ты играешь на легком танке, и никто тебя не пробивает, а берешь тяжелый, и с первого выстрела ты идешь отдыхать. Колесная техника, которая почему-то едет медленнее гусеничной, и зенитные самоходные установки предназначены для борьбы с самолетами. Ну, в общем, бесполезно. Толку от самолетов за все время игры не увидел. Корабли можно разделить на классические с пушками, торпедами или минами, подлодки с возможностью погружения под воду, а из вооружения торпеды и мины, и авианосцы с пушками и самолетами, которыми можно управлять и которые никогда не долетают. Но опять-таки толку от них в бою я не увидел, за исключением, что эти помойные баржи такие здоровые, что при столкновении моментально убивают. Также во время полета теряется управление над кораблем, и вас могут отправить на... Хотя это будет сложно сделать, с учетом, что вы уже играете в War Thunder Mobile. Наверняка это самый большой кусок
который ты видел в своей жизни. Прокачка в игре, скажем так, интересная. В ветке танков при покупке техники вы покупаете взвод из 4 единиц техники. Для открытия танков и снарядов в взводе нужно повышать его уровень. По мере прокачки новые пушки, башни, двигатели и гусеницы можно было сделать, так что закатываем губу обратно. Вот вам полосочки характеристик, нажимайте плюсики и вкушайте наслаждение от интересной механики. А если вы скажете, что показывать все в цифрах лучше, то вам ответят, что кроссбары интуитивнее, понятнее, и они не хотят загружать интерфейс. Хотя по факту это дает возможность спокойно делать скрытые нерфы техники, ведь нигде не пишут конкретных чисел, пробития или урона. Это мы уже проходили, спасибо. В ветке кораблей вы покупаете уже одну конкретную технику с своими характеристиками и оружием. На каждом корабле есть ПВО, но это просто автоматические пушки, которые сами стреляют и контролировать их нельзя. Прокачка такая же, открыть новое вооружение и двигатель вы не можете. Донат. Тут нас тоже не обидели. Сколько? Да ты шо? Вам будут предлагать купить набор при входе в игру, после боя, при смене техники, а также если вы просто долго сидите в ангаре. Конечно же, на первых порах ее мало, но чем больше играешь, тем больше рекламы появляется. Наборы стоят в зависимости от уровня техники. На 5-м уровне стоимость взвода составляет $80, в игре, которая в бета-тесте. Просто к сведению, в Steam Forza Horizon 5 стоит $32, а 4-я часть так вообще 19. Ну ладно, возможно, просто плохая игра. Вот, к примеру, Dead Space, который стоит $40. При том, что это только 5-й уровень из 7. Сколько будет стоить Chieftain на МК3, можно только догадываться. Мне как-то на языке вертится одно слово. Да, донатная помойка. Как-то я уже использовал этот эпитет к другому проекту от данного издателя. Но это еще не все способы монетизации. Также в игре есть байт на рекламу. Вы каждый день можете получать бесплатный ремкомплект, обычную и прем-валюту. Но исключительно по желанию вы можете получить это опять, посмотрев рекламу, которая обновляется через 2 часа. Это, конечно же, исключительно ваш выбор, смотреть рекламу или нет. Перейдем к оптимизации. Выше я уже говорил о минимальных требованиях, теперь передаю слово моему 865-му Snapdragon и 12 гигабайтами оперативки. Сюда же добавлю, что телефон внезапно меняет яркость экрана, и при этом идет резкое снижение FPS. Также в игре отсутствует игровая панель или Game Turbo, то есть оптимизировать работу телефона у вас не выйдет. В среднем игра идет на 45 FPS с лютым нагревом корпуса. Если вам кажется, что игра лагает при 60 FPS, то так и есть. Какой итог можно подвести? Мне лично непонятно, для чего нужна тундра на телефон, если World of Tanks и Warship Blitz уже есть. Тут нету столкновений разной техники. Для каждого типа свой режим. То есть ничего нового игра не приносит, за исключением странной системы повреждений, где порой логика отсутствует. Ведь можно сделать 10 пробитий в корму танка, и ему будет по боку. Тоже и с кораблями. Главный параметр — это экипаж. Если он закончится, вы утонете. А то, что в корабль попали корабельные пушки с 4600 мм снарядом, весом более тонны, это пустяки. Это мы залатаем. Не все знали, но Титаник утонул не из-за пробоины, а из-за того, что экипаж закончился. Ну да, пошел я на... Так бы они-то по-любому ведрами откачали воду. В общем, реализмом тут и не пахнет. Далее это бои, которые идут по 15 минут. Не слишком ли много для мобилки? Ведь тут и напрашивается слово «мобильность». Выходит, нормально поиграть на перемене или на обеде у вас не выйдет. А с учетом, что прогресс идет крайне медленно, играть вам нужно будет очень много. И учитывая, что есть проблемы с оптимизацией, проблемы с донатом, балансом танков, думаешь, это всего бета-тест. Но последний гвоздь в крышку гроба забивает то, что издатель Gaijin.
И по своей шкуре знаю, почему люди уходят из их проектов. Им глубоко плевать на ваше мнение, им плевать на баланс в игре. Они не будут радовать игроков новым контентом. Все, что они будут делать, это ивенты с новой премиум техникой и балансные правки, чтобы игрокам не было скучно в кавычках. И сладенькое наконец. Gaijin анонсировали новость о ребалансе экономики в ПК Тундре, что сделало игру без премиума банально невыгодным, и за бои вы уходили в минус. Так как Steam оценки игры обвалились, платформа любезно аннулировала половину оценок с аргументацией, что комментарии нецелевые. Вот вам живые комментарии игроков на форумах, когда уже после очередного обновления перестанут пропадать установленные ранее кусты. Мало того, что через патч это рукожопие, так теперь некоторые кусты пропадают даже после вторичной установки. Может напрячь что-нибудь и уже исправить это, или уже необратимый процесс запущен. Ну а если честно, задолбало уже все это ушлепство, и уже смотришь полигоны или стримы перед патчем с новыми фичами и относишься к ним, ну как нормальный человек, как к кривому зеркалу или новостям по радио. На протяжении долгих лет компания успешно пользовалась своим положением, закручивая экономические гайки все туже и туже, сделав гринд невыносимо долгим даже для премиумных игроков. В своей статье Кирилл Юдинцев оправдывал гринд поддержанием интереса к игре. Где этот интерес? Я вот выгорел раньше, чем дошел до вершины, несмотря на игру на прем-технике и с премиум аккаунтом. Играть просто нету смысла. Я не вижу результатов от потраченного времени. Экономическое удушье оправдывается необходимостью поддержания разнообразия техники в боях. Товарищи разработчики, вы видели, что происходит на 8-х, 7-х, 10-х брах? Вот терпению людей и пришел конец. На этом фоне самое время попытаться что-то сделать, попробовать сохранить лицо. Но что происходит? Выходят две новости, в которых Gaijin пытается переложить вину за происходящее на игроков. Объяснить, что здесь они не так поняли, и тут они не правы. Игроки хотят добиться хоть какого-то адекватного отклика на проблему внутриигровой экономики. Просить что-то иное от улиток уже не имеет смысла. Докачавшись до 5-го ранга и видя, сколько еще качаться, даже с премом, не, это издевательство форменное. О студии стоит судить по ее прошлых проектах. И тут я только рад напомнить, что в проекте Crossout Mobile от Gaijin вводились ивенты, где продавалось оружие за $700, а через полгода его нерфили, так как игроки жаловались, что она чересчур имбовая. Также вокруг компании можно найти уйму скандалов, таких как скандал с Кириллом Федоровым, скандал с сахалинским блогером, интеграцию рекламы War Thunder в видео с боевиками. Такого добра хватает. Правда это или нет? Судите сами. Я же хочу сказать, что в каждой истории есть доля правды. Делайте свои выводы. Я же поделился своим мнением о игре довольно знакомого мне издателя. Все ресурсы и ссылки я оставлю в описании для ознакомления. Играйте в хорошие игры и помните, что они созданы для развлечения. Не стоит устраиваться на вторую работу, которая еще и будет отбирать деньги. С вами был, как обычно, Август Плей, и до скорой встречи в новых видео.